кстати, является покупка сканеров и лицензирование данной технологии. А в дальнейшем это десятки миллионов долларов, которые необходимы для закупки в случае, когда эксперимент удастся, и это будет поставляться по все службы, которые выдают загранпаспорта по всей России. Это будет существенная статья в бюджете. Некоторые страны, например, Великобритания и США, уже несколько лет как выдают визу только при условии сдачи отпечатков пальцев. Однако обладателям российского биометрического паспорта с внесенными в микрочип дактилоскопическими данными его наличие ничем не упростит эту процедуру. Андрей Жвирблис, Бизнес ФМ. Через пару минут у нас Орлуши сегодня о том, что у россиян большая радость. Теперь на Фиджи можно летать без визы.